вас тоже фаркоп под американский квадрат, и вам надоело слушать звук постоянно долбящего этого самого фаркопа, который делает вот так вот, то подсмотрел блогера одного про кемпер вот такую штуку. Так она ставится и закручивается. Сейчас поставлю, проверю и расскажу вам, как она. Ну и вот результат. Дрожит вся машина, а фаркоп не дрожит. Пользуйтесь. Что-то сейчас походили, посмотрели, не понравилось, так перекрутили его в такое положение. Кажется, так даже как будто бы лучше.